с авариями на котельной комбината сегодня уже не выглядит так наивно. Еще вчера власти говорили о том, что делается все возможное, и тепло вот-вот придет во все дома. Но до сих пор жители Вересняков замерзают в своих квартирах. Сами жители, не власти, объявили о чрезвычайной ситуации. Я терплю любой кипяток, но вот тут вот просто рука замерзает сразу. Две батареи в детской комнате Игоря Максимова перемерзли, когда котельная остановилась. ЖКО успела поставить новые, но толку пока никакого. Семью Игорь перевез к родственникам, хотя власти предлагали пожить в одной из городских гостиниц. Мы отказались, потому что слесарей ждали. Слесаря сделали сейчас. Мы думали хоть что-то исправиться. Ну как бы ничего не исправляется, ничего не делается. День, два, неделю, сколько хотите. Администрация объявила эвакуацию жителей Вересников на любой срок. Только условия для всех разные. Вместо комфортных номеров и комнат Юля с ребенком, например, предложили поселиться в спортзале школы. Я не поеду в спортзал с ребенком, где там человек сто пятьдесят, я не знаю, еще одна раскладушка, ну как бы. Жить на раскладушке в спортзале предлагают и семейным, и даже пожилым людям, но Юля предпочитает греться у тепловой пушки. Ее сегодня привезли, чтобы отогревать воздух в подъезде. Квартиры не ставят, электричество обойдется слишком дорого. Через час пушку поставят в другой подъезд. Ничего другого жильцам пока предложить не могут. Один из водоподогревателей вышел из строя, и вот на мебельщиков на эти дома горячая вода не поступала, то есть гоняли, просто циркуляция была включена прохладной воды. Холодный. Общежитие одного из колледжей уже готовит комнаты для первых временных жильцов. Много принять не могут. Всего пять семей. Из условий — общая кухня и душ на другом этаже, старый телевизор и холодильник. Из Вересняков здесь только одна эвакуированная семья. Масштабная эвакуация жителей Вересников так и не получилось. Люди не хотят покидать холодные, но все-таки свои квартиры. До сих пор в поселке 20 домов остаются без тепла. Таких последствий аварии не ожидал никто, и даже сегодня никто не может сказать, когда поселок сможет наконец-таки отогреться. Ксения Зиновьева, Владимир Кристининов, информационный канал «Город».